будем сейчас делать с тобой? Вот она. И это сейчас и мать. Это мне, Да. а это тебе. А, вот так. А это мне, а это тебе. Собери пока колесики. Ты ищешь, куда колесики вставлять? Вот сюда. На, вот, держи. Здесь колесики стоят. Да, колесики вставлять. Ты же умеешь колесики вставлять? Да. Молодец. Да, и минуту. Туда. Ну а что, яичков? Может, пока начнешь их складывать? Не хочешь? Хочу. Давай. Обожаю. Это я хочу, а это на этой. Это я хочу. На. Ну что, одну машинку почти уже собрали? Все. Давай ее выкопай. Да? Да. Давай. Яма. Ух ты, давай самосвал мой наполни. Вот так, вот. Вот молодец, а я на нем уеду. Этот, помогайте его, давай еще раз. Вот. Все, наполнил. Высыпай. Высыпали. Сейчас, подожди, я приеду к тебе опять. Да, сейчас насыплю тебе. Что? Да, сейчас тебе насыплю. А, ты мне насыпешь? Давай, скорее. Мы в карьере с тобой, да? Да. Так, еще. Вот, молодец. Давай, подожди. Так. Выезжаю всем. Сейчас, подожди. Секундочку. Вот, выезжаем. Ой, давай, высыпай, скорее. О, я. Давай. Я к тебе приехал опять. Заполняй меня, скорей. Так. Молодец, ты наполнил самосвал. Я напомнил. Наполнил? Мне можно высыпать? Да. Сейчас. Высыпай. Давай скорее заполняй. Еще давай. Еще давай, конечно. Еще вода. Да. Ух ты.
настоящая стройка. Тут надо поставить, что осторожно, идет строительные работы. А где же наши строители? Прорабы. А это бетономешалка заливает туда бетон сразу же. Да. Молодец, ты уже напомнил, давай я отвезу. Я начну. Ой, сама я. Да не переживай, на стройке всегда что-то ломается. Потому что идет работа. Я люблю. Так что не переживай. Я тебя пистолу. Я чего забыл? Ты водичкой наполнила, да? Да. О, мы цемент делаем, да, чтобы построить дом. Да. Кирпичики у нас есть. Давай, заводи сюда. Вот тут строители стоят. Давай нам цемент скорей. Высыпай. Ой, цемент убегает от нас. Кто убегает? Цемент убегает. Цемент? Нет, ты выливай. Цемент мы будем ложить на кирпичи. Оп. Вот, видишь, уже 2 кирпичика вместе. Что там? Давай, высыпай. О, как, сколько много ты насыпал. Скажи кирпичик сверху. Вот, ты откопал, молодец. Так, смотри, закопаешь строителей тут наших. Очень нету. Нет, вон еще кирпичики валяются. Что как-то нету. А, цемента нету? Ага. Ну, давай скорее заезжай. Заполняй цементом. Так, ты одну машину, вот, да, вот, ставь в стороночку. Ну, какой у тебя эскаватор. По полной программе работает. Это специальные знаки, чтобы никто здесь не гулял, потому что здесь идет строительство, да? Да. Внимание, внимание, они говорят. Всем стоять. И дальше потом дом. Мы строим дом? Да. Да, правильно. А что мы еще построим? Дают. Мы построим возле дома что? Гараж. Оп. А что мы еще построим? Дороги. Вот молодец. Наполнил самосвал. Отвози скорее его. А где лопата? Лопата? Ага. Лопата есть, смотри, у тебя даже лопата есть на машине. Видишь? Вот она лопатка. Отцепить тебе ее? Где? Вот. Отцепить? Да? Смотри. Опа, вот тебе лопатка. Ой, какие. Маленькая, да? Вот, зато как раз то, что нужно. Так. Ты уже построил практически дом. Молодец. Ой, дом. Дом сломался. Дом сломался. Он сломался. Ну как? Значит, мы что-то не то сделали? Да. Цемент плохой был. Да. Мало, наверное, воды налили в цемент. Да. Да? Ну это плохо. Давай достроим дом и пойдем Да. играться в ту комнату. Хорошо? Да.
ставь скорее. Всем пока.